Hi guys, welcome to our channel. My name is Sergey. This is my channel Vasya in Dihey. Before we started, please subscribe to our channel, subscribe to my Instagram. There's a lot of things from my Russian life, a lot of photo, a lot of video. I'd like to share a little background about this story because very many people look our channel for the first time. Quite recently, we stumbled upon an abandoned house where we found a guy. The name is Dima, and he got quite a noticeable hump on his back. He got this injury while working. To be specific, he was tackling a massive pipe that ended up falling on him. This pipe was a whopping 300 kilograms in weight, and after this incident, his employer just discarded him like he was some kind of unwanted item, tossing him right into the trash. It's unbelievable, really. This company should have been taken to court, but you know how that goes. It is unlikely to happen. The whole situation is pretty distressing. This person was essentially cast aside and left to fend for himself, wandering aimlessly. He tried to make ends meet by working in what's known as a workhouse, which is a place where people turn out of sheer desperation. You know, it's a spot where people end up due to their own mistakes, drinking, smoking, and the like. But there are exceptions like Dima. Dima found himself with no other options. And in these workhouses, people are treated like expendable resources and paid next to nothing. Eventually, he got fed up with the conditions there and decided to move into an abandoned house. As for what comes next, well, that is a bit uncertain. I mulled it over and made up my mind to lend him a hand. The primary goal is to address his back and shoes. We're aiming to provide him with proper conditions when he can cook his own meals, walk around, take care of basic necessities like washing up and using a regular toilet. We're about to go picking up folks. And you'll be right there with us to witness everything. Расскажи, пожалуйста, были ли у тебя отношения? Отношения, да, у меня в Карелии девушка. Она знает, что с тобой произошло вообще? Нет, у меня даже есть ее фотография в паспорте. На... Покажи, покажи. Привет, Дима. Приветствую. Ну как дела? А так пойдет. Нормально. Не назад мы там тебя освободились. Ага. И тебе там не дозвониться, да? Да, там есть одно место, где можно дозвониться. А так там вообще не ловит связь. Плохо. Ну как настроение это рассказывать? Да так пойдет, как бы. Стремлюсь к лучшему. Не знаю, что получится. Я сам не знаю, если честно. Я очень буду надеяться, что все у нас получится. Получится тебе помочь. Дай бог. План на жизнь, расскажи вообще. Самая главная моя цель сейчас вот починить спину по возможности, чтобы я мог ходить как человек, а не как это уже, я говорю, как шахматный конь, грубо сказать. А так вот, ну, если подвыпрямлюсь там, это, вот, ну, стремлюсь там что-то, ну, улучшить свою жизнь, пойти работать куда-нибудь на нормальную работу также опять. Также опять деньги зарабатывать. Одно, второе. Потому что с этой спиной, с такой спиной я не могу. У меня нет возможности. А вот где простые, что как здесь, где что как работу найти. Ну, тяжело мне просто. Расскажи, пожалуйста, были ли у тебя отношения? Отношения, да. У меня в Карелии девушка была. Но я оттуда уехал. Вот уже, наверное, уже где-то, ну, другого по-любому нашла. Вот там давно не был. Связь там у меня оборвалась, номер ее забыл и не созванивался, ну, грубо сказать, как кинул как будто. Ты ее кинул? Ну, как будто кинул ее. А она знает, что с тобой произошло вообще? Нет, я говорю, я связь с ней потерял. Угу.
Вот, и не созвониться. То есть ты с ней потерял связь, когда еще не было у тебя травмы, правильно? Да, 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 и там это, телефон потерялся. А так ты не помнишь наизусть ее телефон? Нет. Серьезно, не помню. Но вы были в отношениях, да? Ну да. Получается. Да, мы с ней там больше полгода все отношения поддерживали. В Карелии? Да, да. А потом ты просто уехал, да? Да. Ну, я и почему? Она была все в курсе, что я поеду. Я ее звал с собой. Ну, у нее, как бы, на самом деле, есть маленький ребенок, она не поехала из-за этого. Uh-huh. Она с матерью там живет, а я стала жить. У меня даже есть ее фотография в паспорте. Сейчас, на... покажи, покажи. Ты всю дорогу уехал, я тебе про это не рассказывал. Эту фотографию хранишь, да? Да. В общем, смотрите, сейчас мы едем встречаться с хозяевами комнаты, где ты будешь жить. Не сказать, что она какая-то шикарная, но это начало. Я думаю, для начала это очень важно, чтобы она была, во-первых, недорогая, чтобы ты потом в процессе смог сам ее оплачивать. Угу. Ну и, слушай, у тебя есть какие-то еще другие вещи, да? Переоденемся тогда, если у тебя чисто есть. Да, да. Хорошо? Да. Подождать, а она начинает работать. Так, машинка. Да, а если насчет оборотов, как? Можно даже 600, 800 ставить или как? Да, да, или, да. Здесь вот кнопочками регулируется. Здесь вот тоже. Просто я когда был в этом рабочем доме, там надо было вот 400-500 минимум было. Потому что у меня вот этот дребезжал. Угу. Ну, здесь вот кнопочками вот этими. Ага. И здесь да, будут загораться. Да. Чем больше будешь нажимать, тем да. Чтобы суши было. Да. Здесь вот ключики и от комнаты, и от кухни, ага. И от общей двери. Ага. Домофон. Ага, понял. Вот. У меня запасные, если что, есть. Ага. Дим, ну что скажешь, какие ощущения у тебя? Здесь это получше, как бы в два раза, если честно, чем там и было. Угу. Здесь как бы и кровать лучше. Там позвоночник у меня и так больной, еще и, угу. И там было неудобно лежать, а здесь его мягче сейчас. Ну садись. Я только вот постельное белье, угу. Сажу, куплю и ребятам и все. Угу. Плитка есть, как студия есть, все есть, телевизор есть. Угу. Нормально. На самом деле, друзья, я не в этом общежитии, но вот рядом все студенческое. Свое прошлое тусовался. Ну как тусовался? Там жил мой друг. И мы туда приезжали и устраивали у него вечеринки. Ну, студенческая жизнь такая была. Так, вот комната, да? Здесь, в принципе, все удобства получается. Конечно, нужно протереть пыль. Но опять же, почему мы сняли сначала недорогое жилье 10 тысяч, чтобы ты смог потом в будущем сам спокойно оплачивать себе эту квартиру. Потому да, что да, это, да. Это твое начало, понимаешь? Да, понял. Это начало, это старт. Старт не должен быть с шикарных каких-то условий, да, так да, всегда получается. Всегда, так, да. Я сижу, что-то так, я сам грозился, не знаю, я слушаю тебя просто, как бы. Так нормально все. Вот. Понял. Ну здесь как бы ну лучше, чем в Москве, как бы это. Здесь на самом деле вот кажется, что все очень старое. Это да. Так и ну, есть, но запаха там, вот нету. Там даже эти в квартире на кухне вообще тараканы были. Это в этом доме? Да. В комнате, где я проживал, три человека, но она большая была. Туда не заселяли, так как она холодная комната была, считалась. Как кладовка, короче, будем сказать, там была. И ты там вот. Жил, да? Да, а вот то, что большая комната, там самая большая, было 12 человек жило в ней. Угу. Это была проходная комната, ну там было вообще невозможно жить. Там пахло всегда, и там, ну, большинство там сильно выпивали, каждый день пили. Это из-за этого ты уехал в деревню? Да, да. Там еда, короче, там суп, как бы, ну, плохой, как бы. Угу. Со вкусом мяса был суп. Там по-другому сказать, как кости для супа, наборы эти продают. Угу. Вот только вот на 20 человек там одну пачку эту кидают туда для вкуса и все. И то, что там эти 1000 платили, я все ее тратил на, короче, ну, себе на продукты, чтобы вкуснее поесть, короче. Ну что, друзья, мы сегодня приехали к Диме, пойдемте. Сегодня мы сделаем небольшой сюрприз для него.
Я, конечно, понимаю, что вот эти все мелочи, как там одежда, побриться, помыться, это все вообще абсолютная ерунда. Самое важное для него это будет, конечно же, медицинское обследование. Конечно же, это все мелочи, вот новая одежда, какое-то небольшое изменение, сделать прическу, не знаю, сбрить бороду. Это все мелочи, друзья, но это дает небольшой стимул и просто улучшает настроение. Я думаю, это точно не повредит. Но, конечно же, в дальнейшем, я думаю, самое важное Диме сделать спину. Вон, кстати, и он вышел. Привет, Дим. Ты уже обжился, да, так? Так. Ну, смотри, какой человек, чистенько, смотри. Ножи как лежат, тарелочки. Диман, красавчик вообще. Да, я так, привык. Все аккуратненько, все чистенько. Скажи, что готовишь вообще, чем питаешься? Готовлю, у меня вот еще даже еда осталась, вчера вот готовил. Кастрюлю у меня. Готовил вот. Ну прикольно. Это ты отварил, да? Да. Там картошка. Друзья, смотрите, уже получается, у тебя был только паспорт, да, когда да, ты приехал? Да. Сейчас у нас уже на руках ИНН, СНИЛС и в процессе полис. Полис очень важен для того, чтобы сделать в дальнейшем, ну, как следует обследование, да, и операцию, возможно. Да, просто да, мы да. еще пока не знаем, мы не были у хирурга, но мы уже выяснили, что сначала тебе нужно идти к терапевту, а потом к хирургу. И я думаю, это самое важное для тебя, да, получается? Ну да, сейчас вот осталось. А так все нормально, вот живу. Как Калуга тебе? Калуга нормально, 10 раз тут сюда, спокойнее. Спокойнее Москвы? Конечно, 2 раза. Гулял по парку, ходил вот здесь, я там в парке был. Ну так немножечко у тебя представление о городе уже есть? Конечно, так вот по городу гулял. По задворкам ходил там везде. Здесь все просто. Так. Я думаю, ты уже понял. Да, город везде большой. Ходил. Вот. Осталось сейчас вот шнур хочу найти. Вот. Нашел колонку. Вот. Хочу вот починить колонку. Здесь вот, я увидел даже люди, наверное, богато живут. Там саморезы, не саморезы, коробочка собрал. Ходил мусор выкидывать, там все валяется просто так. Вот. Все вот так вот потихоньку как бы обживаюсь. Сейчас какие у тебя вот, не знаю, потребности, тебе что-то нужно сейчас в плане бытового? Бытового, да, так-то нет. У тебя планов нет, правильно сейчас? Никаких? Да сейчас пока нет. Поехали, прокатимся, еще просмотрим. Я ношу всякое. Пума, Адидас ношу. Ну давай посмотрим, что-нибудь такое. Спортивное, в общем, ты носишь, да, да, что-нибудь? Удобное, спортивное, точно не обтягивающее, точно, я конечно, думаю, не пола и не джинсы какие-то, так чтобы было удобно одеть. Да. Давай посмотрим. Уйди. Да, ну. Вот как раз 48-й, смотри. Давай вот это попробую. Давай. У тебя какие предпочтения, Диман? Ты не стесняйся, говори. Как есть. У меня предпочтения темные. Темные, да? Да, что-нибудь такое темное. Это у меня просто бесплатно достали. Темные там с резинкой есть внизу. Померь. В общем, это твой размер. Посмотри, примерочный. Толстовка мне нравится вот эта. Белая, хорошая. Да? Тебе самому-то как? Нормально. Давай, Ковальчук, сюда шарики накачать и буду с моим Ковальчуком. Что накачать? Шарики. Шарики. Какие шарики? Мышцы имеют. Да. Майкл Джексон был худоват, я тебе так скажу. Давай. Нормально.
Ну, как раз помнеет. Свободно. Тиман померил, да? Нормально? Да. Подошли? Да, как раз вообще. Ну, ништяк. Как будто до меня сделал. Отлично. Так, ну все, тогда погнали. Как, хочешь сразу переодеться? Можно сразу переодеться. Ну вот, давай сразу. Здрасте. Вам вот это. Давай. Пакет нужен вам? Да, давайте. А знаете что, можно что-то переодеться? А свою тогда одежду в пакет сложи, да, еще, да? Кто такое покупает? Интересно. Просто какая-то жуть. Диман, тебе не надо такое приложить? Нет. Ну, вообще, другой вид, Диман. Да? Конечно. Я тоже заметил. Как настроение? Настрой получше сразу стал? Ну, да. Да? Конечно. All right, friends. We're going to wrap up this segment on that note. Honestly, folks, I've got to admit, this is tough for me too. I'm just a human being, and when I see him, I can't help but I feel deeply for him. I can't put on a smile or create some light-hearted content when I see him in pain. Each step he takes is agonizing. Even just trying to stand upright until we get his back sorted, I can't bring myself to smile in this situation. I truly am concerned about him, and I genuinely want things to improve for him. That is why we're waiting for the insurance to come through and aiming to get him to a doctor as quickly as possible. We're thinking about tuning this into a more uplifting show, and I believe you might be feeling the same emotion as me. Honestly, how can we have fun when he was walking around in such discomfort? It is painful to him. So I can just put on a show, but I hope that his new appearance at least brought him a little bit of happiness. Maybe it provides some sort of distraction for him. And thank you guys for watching this video. Thank you for your support. Please subscribe to our channel. This is the biggest help from you guys. And subscribe to my Instagram. There's a lot of things from my Russian life, a lot of photo, a lot of video. And if you like what we do, you can support our channel. All information about it you can find in description. Thank you guys again, and see you in the next video.